السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, в прошлой пятничной проповеди я сказал о том, что правительство Пенджаба ввело запрет на некоторые газеты и книги общины. И новость об этом опубликовали некоторые газеты Пакистана. Мы живем сейчас в такое время, когда любая новость распространяется по всему миру через минуту. И некоторые уже сфотографировали газеты, опубликовавшие эту новость, и отправили другим людям. И многие написали мне об этом, некоторые отправили факсы, и они выразили свое беспокойство в связи с этим. Мы должны помнить, что этот запрет не является чем-то новым. Из истории Ахмадията известно, что раньше тоже были установлены такие запреты. Муллы уговаривали представителей власти, и они вводили запрет. Такие случаи происходили с самого рождения Ахмадията. И от таких поступков богословов общине никогда не был нанесен ущерб, и в будущем, иншаллах, они тоже никогда не смогут причинить ей вред. Ни одна мать не родила такого ребенка, который может остановить обетованного Мессию мир ему. Этим так называемым богословам и представителям власти, которые их слушают, невыносимо видеть, как развивается Ахмадият. И под разными предлогами они выражают свою зависть. Эта зависть сделала их слепыми, и они совсем потеряли разум. И по причине этой зависти даже образованные люди поступают хуже невежественных. Они никогда не пытались посмотреть непредвзятым взглядом на то, как обетованный Мессия мир ему описал истинное учение ислама и величие святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним.
किस तरह बयान फरमाया। Когда арабы и другие народы-мусульмане, поступающие по справедливости, читают ахмадийскую литературу и узнают истину, इंसाफ они पसंद приходят в изумление. मुसलमान जो हैं अरबों में से भी और दूसरी कौमों में से भी И они поражаются тому, कि हकीकत как богословы искажают слова обетованного Мессии мир ему, पिक्चर देखते हैं и как они в искаженном виде представляют это учение. तो हैरान होते हैं कि इन И когда люди узнают об этом посредством нашего спутникового телевизионного канала MTA, то они пишут в своих письмах: झूठ «Раньше мы ничего не знали о статусе и величии Хазрата Обетованного Мессии мир ему, बात को поскольку наши богословы вели нас к невежеству». पेश किया है और करते चले आ रहे हैं। И им становится ясно, что из-за враждебности к Ахмадияту эти так называемые богословы позорят ислам и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сознательно или неосознанно. हमारे जो लाइव टीवी प्रोग्राम होते हैं एमटीए के, उनमें भी और खतूत के ज़रिए से भी इस बात का अक्सर ये लोग इजहार करते हैं, जो भी अहमदी नहीं हुए, कि हमें इस मुकाम और इस शान का अब पता लगा है, नहीं तो इन उलमा ने तो हमें जहालत के पर्दे में रखा हुआ था। Одним словом, लोगों पर религией этих так называемых богословов является создание смуты. ये लोग И они никогда не будут стремиться узнать истину. हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम И хотя из-за них простые мусульмане становятся испорченными, они не придают этому никакого значения. बहरहाल Одним словом, это является их делом, и они будут это делать постоянно, потому что они отдают предпочтение своим личным мирским интересам перед религией. कि हम हकीकत И, как всегда, их противодействие только увеличивает нашу веру, и их противодействие для нашего развития подобны удобрению для почвы. बहरहाल ये तो उनके काम हैं और ये करते रहेंगे। Если до этого наше внимание к чтению книг Хазрата Обетованного Мессии мир ему было обращено меньше, मुफादात प्यारे हैं। то сейчас оно должно возрасти. इन मुखालिफिन के ये अमल И остановить это дело не в силах правительства Пенджаба, и даже правительства всего мира не могут остановить это дело. इस्लाम से Потому что это дело начато не человеком, а Богом. खाद का काम देने वाले Он не спаслал обетованного Мессии мир ему сокровищами знания и познания, इस्लाम и Он обещал ему победу. की तरफ तो जो कम थी И мы всегда видели, что после больших противодействий и чинимых врагами препятствий община развивалась больше, чем прежде. तमाम दुनिया की हुकूमतों И этот шаг, который сделали наши противники, чтобы воспрепятствовать нам, для нас является незначительным препятствием. ये खुदा ताला के काम है। Чем больше они будут препятствовать нам, тем больше Всевышний Аллах будет проявлять к нам свою милость. सद भेजा है, И если Аллаху будет угодно, то все будет нормально. वादा फरमाया। И не надо ни о чем беспокоиться, потому что сейчас книги обетованного Мессии мир ему публикуются по всему миру, и на нашем веб-сайте также есть книги Хазрата обетованного Мессии мир ему, и некоторые из них размещены на сайте в виде аудиокниг. ज्यादा उभर कर सामने आई। И если Аллаху будет угодно, то вскоре и другие его книги будут записаны в формате аудиокниг. जूम में Было время, जो когда был установлен запрет для распространения книг о Хазрата обетованного Мессии мир ему. Община испытывала беспокойство. एक मामूली शुरू है। हमें तो जितना Но сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, эти сокровища знания и познания распространяются по всему миру посредством интернета и телевидения. इसलिए कोई फिक्र की बात नहीं है। इसलिए ज्यादा फिक्र और परेशानी की जरूरत नहीं। И они появляются перед нами после нажатия одной кнопки. कुतुब अब तो दुनिया
वेबसाइट पर भी मुयस्सर हैं, ऑडियो भी बाज़ को तो मुयस्सर हैं और बाकी भी इंशाअल्लाह ताला जल्दी मुहैया करने की कोशिश की जाएगी। एक ज़माना था जब ये फ़िक्र थी कि इशाअत पर पाबंदी से नुकसान हो सकता है। अब तो अल्लाह ताला के फज़ल से ये इल्म और मार्फत के ख़जाने जो हैं ये फ़ज़ाओं में फैले हुए हैं, जो एक बटन दबाने से हमारे सामने आ जाते हैं। हमारा काम ये है कि हम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इल्म कलाम और कुतुब से ज़्यादा फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। MTA पे भी मैंने अब सोचा कि Нашим делом является извлечение максимальной пользы из книг Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Я думаю, что сейчас канал MTA должен больше времени уделять чтению книг Хазрата Обетованного Мессии мир ему. हिंदियों का फ़ायदा हो जाए। И таким образом мусульмане Ахмади этой провинции Пакистана, в которой установлен этот запрет, будут получать от этого пользу. और ज़राए की तरफ Каждое препятствие и каждое противодействие приносит нам пользу и обращает наше внимание к новым путям и средствам для развития. या И посредством этого появится еще одна польза, состоящая в том, что эти цитаты, которые будут читаться по MTA, будут переведены на многие другие языки. जिनके दिलों में И таким образом многие другие народы будут получать от этого пользу. Я говорю тем людям, которые проявляют беспокойство в связи с этим запретом, что им не надо волноваться. इससे एक बात बहरहाल वाज़ेह है, В связи с этим запретом нам стало ясно, что эти люди, претендующие на любовь к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и называющие себя знаменосцами ислама, никогда не читали ахмадийскую литературу, глядя на нее взглядом справедливости. Наша община всегда показывает им истинность этих книг. И я подумал, что сегодня я тоже прочту некоторые цитаты из этих книг Хазрата Обетованного Мессии мир ему, в которых говорится о высоком статусе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Ведь наши противники, читая именно эти цитаты, говорят, что в них говорится что-то против ислама, упаси Аллах, и против величия святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. जिनमें И таких цитат, в которых Хазрат Обетованный Мессия мир ему рассказал о высоком статусе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и ислама очень много. तालीमात के खिलाफ बातें की हैं। Но вызывает большое удивление, что кто-то может закрывать свои глаза и уши, читая эти цитаты. उसमें से चंद वो हवाले पेश करूँ Одним словом, нам не следует обращать внимание на так называемых богословов. जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने Я прочитаю эти цитаты ради тех тысяч людей, которые слушают MTA, чтобы они еще больше поняли их смысл, हैरत होती है, и чтобы мусульмане Ахмади еще больше осветили свой разум и сердце. दावा करने वाला कोई शख्स इनको सुनने और पढ़ने से अपने कान और आंखें बंद कर सकता है। बहरहाल इन नाम नेहाद उलमा से हमें कोई गरज नहीं, लेकिन ऐसे वो हज़ारों लोग जो हमारी बातें MTA के ज़रिए से सुनते हैं, उनके दिलों को मज़ीद खोलने के लिए और अहमदियों के दिलो दिमाग में मज़ीद जिला पैदा करने के लिए, Например, सही इदराक पैदा в первой цитате обетованный Мессия мир ему восхваляет Всевышнего Аллаха и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, следующими словами: हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद का «О Бог, тысячи и тысячи благодарностей Тебе за то, что Ты сам сообщил нам путь познания Тебя. И ниспослав святые книги, Ты уберег нас от ошибок и промахов мысли и разума, и благословение и мир тому вождю посланников, Мухаммаду, избраннику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его семье, и его сподвижникам, благодаря которому Бог наставил на прямой путь заблудший мир. И он, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
является воспитателем, приносящим пользу, который заново наставил на прямой путь те Божьи создания, которые забыли Его. Он является тем одаривающим милостями благодетелем, который освободил людей от бед многобожия и идолов, и Он является светом и распространяющим свет. И Он осветил мир светом единобожия. Он является врачевателем и исцелителем всего мира, который утвердил стопы людей с испорченными сердцами. Он является самым щедрым и являющим чудеса, который напоил мертвых водой жизни. Он является милосердным и снисходительным, который перенес горе и боль ради своей уммы. Он является храбрецом и великим борцом, извлекшим нас из пасти смерти. Он является кротким и бескорыстным человеком, который поклонялся Всевышнему Богу, служа Ему. Он принизил свою сущность до состояния пыли. Он является совершенным человеком, исповедующим единобожие и морем знания, которому нравилось лишь величие Всевышнего Бога, не придававшим ценности ничему другому. Он является чудом всемилостивого, и, будучи неграмотным, он овладел истинными знаниями от Бога, и он осудил все заблуждения каждого народа. Высокую нравственность человека можно увидеть тогда, когда он погружен в какое-то бедствие или обретает силу или богатство. Самую высокую нравственность проявляют посланники Аллаха и Его святые. И наивысший образец нравственности мы видим в сущности святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. О том, какой была его нравственность в период бедствий и в период побед, Хазрат обетованный Мессия мир ему пишет: «Пророки и святые приходят с той целью, чтобы люди следовали их нравственности, и все, ищущие истину в тех делах, в которых Всевышний Аллах даровал им стойкость, должны следовать их стойкости». Очевидным является то, что высокая нравственность какого-то человека достигает своей вершины тогда, когда она проявляется в уместное время. Хазур поясняет: для каждого вида нравственности есть свое время, и они проявляются в свое время. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает: и тогда они оказывают влияние на сердца. Например, прощение достойно похвалы тогда, когда человек обладает силой отомстить, но он не мстит. И воздержание тоже достойно похвалы тогда, когда человек имеет силу совершать что-либо, но он не совершает это. Одним словом, посредством своих посланников и святых Всевышний Аллах проявляет различные виды нравственности в совершенном виде. कि जो नफ्स परवरी की कुदरत मौजूद होते हुए फिर परहेजगारी कायम रहे। गरज खुदाए ताला का इरादा अंबिया और औलिया की निस्बत यह होता है कि उनके हर एक किस्म के अखलाक ज़ाहिर हों और बपाया सबूत पहुँच जाएं। И для выполнения этого своего желания Всевышний Аллах разделяет их святую жизнь на две части. Одну часть своей жизни они проводят в бедствиях и трудностях. Они подвергаются всяческим мучениям и боли, чтобы они проявили такую высокую нравственность, которую невозможно проявлять без сильных бедствий. Если бы на них не обрушивались сильные бедствия, то как можно было бы доказать, что это такие люди, которые не покидают Аллаха во время бедствий, а напротив увеличивают свою преданность Аллаху и восхваляют Всевышнего Аллаха за то, что Он избрал их из числа других людей и оказал им свою милость.
Он счел их достойными того, чтобы быть подвергнутыми страданиями на его пути. Всевышний Аллах не спосылает им страдания, чтобы их терпение, их храбрость, их стойкость, их преданность, их смелость и их мужество были проявлены перед людьми, и чтобы они своими действиями подтвердили, что стойкость превосходит чудеса. Потому что совершенное терпение невозможно проявлять без совершенных бедствий. И высочайшая стойкость не доказывается без великого бедствия. И эти бедствия для пророков и святых людей на самом деле являются духовными благами, посредством которых проявляется их бесподобная высочайшая нравственность. И посредством них они обретают высокие степени в будущем мире. Если бы Всевышний Аллах не ниспослал на них эти великие бедствия, они не обрели бы эти блага, и не была бы раскрыта их высокая нравственность перед людьми. Напротив, они были бы подобны другим людям, и они провели бы свою короткую жизнь в роскоши и комфорте, и в конце концов они покинули бы этот мир. И в этом случае, оставив свою роскошь и комфорт в будущем мире, они не обрели бы высоких степеней. И также мир не узнал бы их храбрость, преданность и смелость. И они не стали бы бесподобными людьми и стали бы теми неизвестными, о которых никто не знает. Но посредством бедствия они стали настолько совершенными и храбрыми, как будто в одном теле находятся 1000 львов, и в одном теле находятся 1000 леопардов. Их сила и их могущество стали настолько велики, что они стали недостижимы для взоров людей. И они достигли наивысшей степени приближения. Хазур поясняет, то есть наивысшей степени приближения к Аллаху. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает. Вторая часть жизни пророков и святых является той, когда они обретают победу, богатство и благополучие. И в этой их жизни проявляется их высокая нравственность, которая необходима для победителя, для обладателя величия и богатства и правителя. Прощать грехи своих врагов и поступать с ними нисходительно, и любить своих врагов и сочувствовать своим обидчикам, и не любить богатство, и не становиться высокомерным из-за богатства, и не поступать скупо, будучи богатым, и проявлять щедрость, и не хвалиться своим богатством, и не поступать несправедливо из-за своего богатства. Это все является проявлением такой нравственности, которую может иметь человек, обладающий властью и богатством. И человек может совершенным образом проявлять эти нравственные качества тогда, когда он богат и имеет власть. И поскольку без нахождения во временном бедствии и без обладания властью и богатством человек не может проявлять эти нравственные качества, поэтому мудрость Всевышнего Аллаха требовала, чтобы его пророки и святые обрели пользу от этих двух жизненных состояний. Но для проявления этих двух жизненных состояний не существует какого-то определенного порядка. Для каждого они проявляются по-своему. Для некоторых мудрость Всевышнего Аллаха предоставляет мир и роскошь в начальный период жизни, и время бедствий проявляется позже. А на некоторых бедствия обрушиваются в начальный период жизни, и затем они обретают помощь Всевышнего Аллаха. Для некоторых оба эти состояния остаются скрытыми, а для некоторых оба эти состояния появляются в совершенном виде. И среди них самым первым является печать пророков, Мухаммад избранник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, потому что оба эти состояния были проявлены для него в совершенном виде. Хазур поясняет, то есть в его жизни были трудные времена и время, когда он получил победу и помощь.
दोनों हालतें होती हैं, लेकिन एक तरतीब नहीं होती, बल्कि हिकमत इलाहिया बाज़ के लिए ज़माना अमन व आसाइश पहले हिस्सा उम्र में मैसर कर देती है और ज़माना तकालीफ पीछे से, और बाज़ पर पहले वक्तों में तकालीफ वारद होती हैं और फिर आखिर नुसरत इलाही शामिल हो जाती है, और बाद में ये दोनों हालतें मख्फी होती हैं और बाद में कामिल दर्जे पर ज़हूर व बरूज़ पकड़ती हैं, ज़ाहिर हो जाती हैं इंतहाई तौर पर। और फरमाया कि इस बारे में सबसे अव्वल कदम हज़रत ख़ातमुर रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, क्योंकि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कमाल वजाहत से ये दोनों हालतें वारद हो गईं, यानी तंगी के हालात भी हुए और फतह। Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает. И они проявились в таком порядке, благодаря которому его высокая нравственность сияла подобно солнцу. И суть аята, и воистину ты, несомненно, обладатель высокой нравственности, была проявлена в нем совершенным образом. И совершенство его нравственности в обоих аспектах нравственности подтверждает нравственность всех пророков, потому что он подтвердил их пророчество, истинность их книг и то, что они были приближенными к Аллаху. Посредством этого удаляется обвинение относительно нравственности Мессии из Назарета, которое может возникнуть в сердцах в связи с тем, что его нравственность не была проявлена в совершенном виде. Потому что Мессия мир ему претерпел мучения от своих обидчиков, но его терпение было бы совершенным в том случае, если бы он получил власть над своими обидчиками и потом простил их, как это сделал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, одержал полную победу над жителями Мекки и другими людьми, и увидели, что они находятся в полной его власти, но он наказал лишь нескольких людей, относительно которых он получил от Всевышнего Аллаха ясный приказ. Кроме этих навечно проклятых людей, он простил всех остальных. И всем он сказал: «Нет упрека над вами сегодня». Хотя его противники думали, что ему будет трудно простить их из-за тех злодеяний, что они совершили, и они уже считали себя убитыми. Хазур объясняет, его враги считали, что ему будет трудно простить их, и когда они вспоминали о своих злодеяниях, они думали, что они обязательно будут убиты. Но святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, простил их. Далее Хазрат, обетованный Мессия мир ему, пишет: «Тысячи людей приняли ислам в одно мгновение. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, длительное время проявлял истинное терпение в ответ на большие страдания, причиняемые его врагами. Его терпение сияло подобно солнцу. В природе любого человека заложено, что когда он подвергает кого-то мучениям, и потом тот, кого он подвергал мучениям, получает победу над ним и прощает ему его грехи, то ему становится ясно величие и достоинство терпения этого человека». Хазур объясняет, он подвергался мучениям длительное время и потом имел возможность отомстить своим обидчикам, но он простил их. Это является истинным образцом терпения святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает: нравственность Мессии из Назарета относительно терпения и терпимости не была проявлена явным образом, и не было ясно, проявлял ли он их по своей воле или был вынужден это делать. Мессия из Назарета не обрел власти, чтобы можно было увидеть, как он поступает со своими обидчиками, простит ли он их или отомстит им. Но проявление нравственности святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в таких ситуациях мы видели в сотнях случаях.
Он был испытан, и истинность его нравственности была проявлена подобно солнцу. Ясным образом были проявлены такие его качества, как прощение, щедрость, жертвенность, храбрость, воздержанность, довольствование малым, умеренность в мирских вещах. До святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не жил ни один посланник, нравственность которого проявилась бы таким ясным образом, как нравственность святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В том числе и Мессия из Назарета, потому что Всевышний Аллах раскрыл святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, двери бесчисленных сокровищ. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, все свое богатство пожертвовал на пути Всевышнего Аллаха. И ни одной копейки он не потратил ради своего удобства. И он не построил для себя никакого дома. Всю свою жизнь он прожил в доме, построенном из глины, который ничем не отличался от домов бедных людей. Он поступал благородно с теми, кто поступал с ним плохо. Он дарил свое имущество своим обидчикам, когда они находились в бедствии. Он часто спал на земле, постелив на ней свою циновку. Он жил в маленьком доме, ел ячменный хлеб или голодал. Всевышний Аллах обильно даровал ему богатство мира, но он не запачкал свои руки богатством и всегда отдавал предпочтение бедности перед богатством. И он никому не отдавал предпочтение перед Всевышним Аллахом, начиная со дня своего рождения и до дня, когда он встретился со своим великим другом. И во время войны, когда против него воевали тысячи врагов, и существовала опасность, что он будет убит, он оставался на поле битвы и проявил свою храбрость, верность и стойкость ради Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах посредством печати пророков, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, явил миру такие высокие нравственные качества, как щедрость, воздержанность, довольство малым, храбрость и любовь к Аллаху. Эти качества были проявлены им бесподобным образом, и они не были проявлены и не будут проявлены таким образом никем в мире. Всевышний Аллах завершил в Его святой сущности совершенное откровение и совершенное пророчество. И все совершенные качества были завершены в Его сущности. Это милость Аллаха. Он одаривает ею того, кого угодно Ему. Один христианин задал Хазрату обетованному Мессии мир ему вопрос. Про Иисуса написаны такие слова. Иисус сказал: «Приходите ко мне все, кто трудится изо всех сил и несет непосильную ношу, и я дам вам отдых. Я есть путь и истина, и жизнь, и свет». Почему основатель ислама нигде не сказал такие слова? Отвечая на этот вопрос, Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: в Священном Коране ясно сказано: «Скажи, если любите вы Аллаха, то следуйте за мной. Аллах полюбит вас и простит вам грехи ваши». И обещание, что если вы последуете за мной, то Аллах полюбит вас, превосходит слова Мессии из Назарета, потому что выше этого нет никакого статуса. Одним словом, он, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, имеет больше права называть себя светом, потому что следование за ним делает человека любимым Аллахом. Поэтому Всевышний Аллах в Священном Коране назвал святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, светом, изрекая: «Поистину пришел уже к вам от Аллаха свет». Всевышний Аллах поставил условие: «Я полюблю вас тогда, когда вы последуете за святым пророком». Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним.
У меня есть личный опыт того, что следование за святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, с искренним сердцем и любовь к нему делают человека любимым Аллахом. И в сердце такого человека возникает любовь к Аллаху. И он разрывает все свои связи и склоняется ко Всевышнему Аллаху. Когда страсть его души и его любовь остается только для Всевышнего Аллаха, тогда на него нисходит особый свет любви Всевышнего Аллаха. И он притягивает его к себе из-за его самозабвенной любви к Аллаху. И тогда он одерживает победу над страстями своего эго, и Всевышний Аллах являет необыкновенные знамения в каждом аспекте, оказывая ему помощь. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Тот человек, который явил совершенный образец в своей сущности, в своих качествах, в своих деяниях, в своих действиях, в своих духовных и нравственных способностях и проявил их в жизни на практике в качестве обучения, был назван совершенным человеком. Он был самым совершенным человеком, самым совершенным пророком, и он пришел с совершенными благословениями, посредством которых произошло первое духовное воскрешение мира. Все люди были мертвыми, и благодаря его пришествию они стали живыми, воскресли. Этим благословенным пророком, печатью пророков, вождем всех святых, печатью посланников, гордостью пророков является Мухаммад, избранник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. О, наш любимый Бог, ниспошли на Него такие благословения и приветствуй Его такими приветствиями, которыми Ты никого не благословил и никого не приветствовал. Если бы этот великолепный пророк не пришел, то у нас не было бы никаких доводов в пользу истинности таких пророков, как Юнус, Аюб, Мессия, сын Марии, Малихий, Яхья и Закария миром. И хотя все они были приближены к Аллаху, но благодеяние этого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, состоит в том, что эти пророки были признаны в мире как праведные пророки. О Аллах, ниспошли благословение на него, на его потомство и на всех его сподвижников. अगर ये अजीम शान नबी दुनिया में ना आता तो फिर जिस कदर छोटे छोटे नबी दुनिया में आए जैसा कि यूनुस और अयूब और मसीह बिन मरियम और मलाकी और याहिया और ज़करिया वगैरह वगैरह, इनकी सच्चाई पर हमारे पास कोई दलील नहीं थी। अगरचे सब मुकर्रब और वजी और खुदा ताला के प्यारे थे। ये उस नबी का एहसान है कि ये लोग भी दुनिया में सच्चे समझे गए। Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему, рассказывая о благодеяниях святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, изрекает: Он воздвиг для нас такого посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является благородным и совершенным в каждом добром деле, и он опережает всех во всех видах совершенств. Он является печатью всех посланников и пророков. Этим обетованным посланником, ниспосланным в матери городов, поистине является Мухаммад, потому что языки людей, желающих снискать его благословение, постоянно восхваляют его, и потому что он выбрал для себя труд ради своей уммы, возвысил здание религии, принес нам ясную и сияющую книгу, был подвергнут мучениям во время распространения вестей своего владыки миров, и он завершил и сделал совершенным то, что в прежних книгах не было завершено и не было совершенным. И одарил нам закон, лишенный крайностей и изъянов, усовершенствовал нравственность и покончил с тем, что было негодным. И он облагодетельствовал все народы мира и научил благоразумию посредством красноречия и сияющего откровения. Он сам был защищен от заблуждений и своим примером защищал людей,
Он сделал способными говорить людей, которые были подобны животным, внушал в них дух наставления и сделал их наследниками всех посланников. И Он очистил их до такой степени, что они полностью растворились в угождении Богу и стремлении снискать Его благоволение. Они жертвовали собой ради Всевышнего Аллаха, проливая свою кровь, словно это была вода, и полностью вручили себя Всевышнему Аллаху, повинуясь Ему совершенным повиновением. Он также научил новым знаниям, скрытым тонким вещам и решению редких, но острых вопросов. Он научил нас так многому, что мы, питающиеся раньше остатками знаний других, достигли собственного глубокого понимания сути вещей. И благодаря Его наставлению мы узнали пути, ведущие ко Всевышнему Богу, и мы возвысились до небес, хотя раньше пребывали под землей. О Аллах, до дня воскресения благословляй и приветствуй миром Его, чистых и очищенных членов Его рода, Его сподвижников, помощников и тех, кому оказывается помощь. Они являются членами избранной общины Аллаха, отдавшей предпочтение Аллаху перед своими душами, своей честью, своим имуществом и своими потомками. Да будет доволен Аллах ими всеми. Затем, рассказывая о благословении его статуса, печати пророков, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Мы верим, что наш господин Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является посланником и пророком Всевышнего Аллаха, и его религия наилучшая из религий, и мы верим, что он является печатью пророков, то есть не может прийти ни один из посланников, кроме того, кто получил воспитание от Его изобильной милости и пришел согласно Его пророчеству, кроме этого никто не может прийти». И статус «печать пророков» означает, что все совершенства завершились в святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является наилучшим из пророков. И мы верим, что после него может прийти только тот посланник, который будет из его ума и будет подчиняться ему совершенным образом, и всякую пользу он получит от его духовности и будет освящен его светом. И кроме этого посланника никто не может прийти. И это является истиной, и это свидетельствует о благословении святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он одел на себя одеяния его истинных последователей и растворился в любви к нему и в проявлении к нему искренности, и вести дискуссию о растворении в любви к нему и в проявлении искренности к нему является невежеством. И это является доказательством от Всевышнего Аллаха, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не остался без потомства. И мудрый человек не нуждается в дальнейших разъяснениях этого, потому что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не был физическим отцом ни одного мужчины. Но в духовном смысле, духовно, он является отцом того совершенного человека, который обрел пользу от его пророчества. И он является печатью всех пророков и вождем всех приближенных к Аллаху. И никто не может войти во дворец Аллаха, кроме того, кто подчиняется его сунне и осенен его печатью. И никакое деяние и поклонение не будет принято без признания его пророчества и следования его религии. Погибнет тот, кто покинул его и не будет следовать его сунне по мере своих сил. И после него не может прийти никакой новый шариат, закон Божий, и не может прийти никакая книга, которая может быть выше его повелений и его святых слов. Никакой духовный дождь не может быть подобен его дождю. Тот человек, который не подчиняется священному Корану, выходит из круга веры. Ни один человек не может достигнуть успеха и обрести спасение, пока он не подчиняется всем тем вещам, которые доказаны, что они от избранного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Тот человек, который хотя бы на шаг отойдет от повелений святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним,
попадет в яму погибели. Погибнет тот человек, который не верит в его пророчество и не верит, что его воспитание зависит от наилучшего из творений, нашего Господина Мухаммада Избранника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и не верит, что Священный Коран является печатью всех законов Божьих, и не верит, что без следования его образцу невозможно обрести что-то из духовности. Проклят тот человек, который претендует на то, что он является пророком, и при этом не принадлежит к его уме, и верит, что все это он получил без его изобильной милости, и не верит, что он является частью потока его света. Да пребудет проклятие Аллаха над таким человеком, и над его помощниками, и над его соратниками. Сегодня ни один человек под небесным сводом, не подчиняющийся нашему избранному посланнику, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не может быть посланником Бога. И у нас нет никакой другой книги, кроме Священного Корана. Тот, кто поступает против этой книги, тот ввергает себя в ад. Затем, объясняя статус святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним как заступника, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Теперь на поверхности земли для рода человеческого нет никакой другой книги, кроме Корана, и для детей Адама нет теперь никакого посланника и заступника, кроме Мухаммада Избранника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поэтому вы должны стремиться прививать истинную любовь к этому великому и прекрасному пророку и никоим образом не ставить никого выше него, для того, чтобы на небе вы были причислены к тем, кто обрел спасение. Помните, что спасение — это не то, что будет явлено лишь после смерти. На самом деле, подлинным спасением является то, что являет свой свет уже в этом мире. Кто же обретает спасение? Тот, кто убежденно верит, что Бог есть истина, и что Мухаммад Избранник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является заступником всех творений пред Богом, и что под небесным сводом нет равного ему пророка, и нет никакой книги, равной Корану. И Бог не пожелал, чтобы кто-то другой жил вечно, но этот благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, будет жить вечно. Моисей, мир ему, обрел то духовное богатство, которое потеряли его предки. Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обрел то духовное богатство, которое потеряла цепочка последователей Моисея, мир ему. И сейчас цепочка последователей святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, заменила цепочку последователей Моисея, мир ему, но эта цепочка его последователей в своем величии в 1000 раз больше, чем цепочка последователей Моисея, мир ему, и цепочка последователей сына Марии, мир ему. Это некоторые из цитат Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, в которых он рассказал о величии и высоком статусе святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и посредством которых он представил нам сокровища знаний ислама. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность получать от этого все большую и большую пользу. И пусть Аллах дарует разум этим так называемым богословам, чтобы они услышали слова самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть обетованного Мессии мир ему, чтобы они смогли правильно наставлять мусульман. После пятничной молитвы я проведу джаназа гаиб за упокойную молитву в отсутствии тел умерших двух покойных. Имя первого из них — Мухаммад Муса, дервиш Кадьяна, который скончался 10 мая 2015 года в возрасте 95 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Покойный ходил до последнего времени. За 4 дня до своей смерти он попал в аварию на Ахмадийской площади в Кадьяне и получил ранение в висок. 4 дня его лечили в больнице Амритсара, потом его перевели в больницу Нур в Кадьяне, и там он умер. Покойный был Муси. Его семья приняла Ахмадият во время первого халифа обетованного Мессии. Он был родом из деревни Саид-Вала, округа Шейхапура. Он вышел в отставку из армии в 1946 году и хотел начать свой собственный бизнес. В это время он встретился с обетованным реформатором,
который сказал ему: «Мне нужно твое служение. Ты должен остаться в Кадияне и не должен переселяться в Пакистан». И таким образом он постоянно жил в Кадияне и стал одним из 313 дервишей Кадияна. Он прожил свою жизнь дервиша Кадияна с радостью. Он много лет работал в офисах Садр Анджуман Ахмадия, и особенно долго он работал в Доме Мессии. Он участвовал в Джалсе Салана в Великобритании в 2006 году в качестве представителя дервишей Кадияна. И на Всемирном Баяте он был представителем Индии и сидел одним из первых. Он оставил 2 дочерей и 3 сыновей. Его сын Латиф Сахиб вышел на пенсию после службы в общине, а его жена умерла 30 мая 2014 года. Она прожила жизнь со своим мужем с радостью и терпением. Пусть Аллах возвысит степени покойного, и пусть Он даст возможность его потомкам следовать по его стопам. Имя второй покойной, по которой будет прочитана Джаназа Гаиб, заупокойная молитва, Саида Аматур Рафик. Она была дочерью Саид Мир Мухаммада Исмаил Сахиба, да будет доволен им Аллах. Она скончалась в возрасте 85 лет 6 мая 2015 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. Мир Мухаммад Исмаил Сахиб был женат дважды. От первого брака у него не было детей. Во второй раз он женился на Аматуль Латиф Бегам Сахибе в 1917 году. Она родила ему 7 дочерей и 3 сына. Саид Аматур Рафик был 8-й по счету. Она была очень молчаливой и очень образованной. Ее сын, Хамидулла Нусрат Паша, работает врачом в больнице Фазла Умар в Рабби. Он пишет: «Мой отец, Хазрат Улла Паша, принял Ахмадият во время получения образования в США в 1953 году. В 1960 году Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб предложил ему жениться на моей матери. Он сказал ему: «У меня есть 2 дяди по матери. Старший дядя, Хазрат доктор Мир Мухаммад Исмаил, имеет характер суфия». Хазур поясняет: он был братом Хазрата Маджан. Далее он сказал: «И младший мой дядя, Хазрат Мир Исхак Сахиб, очень образованный человек». Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб сказал ему: «Я предлагаю тебе жениться на дочери моего старшего дяди, ее имя Аматур Рафик Сахиба». Мой отец сказал: «Все мои родственники не Ахмади. Кто пойдет свататься в ее семью?» Он сказал: «Я начну этот разговор». И таким образом 5 ноября 1961 года был прочитан их никах, и в этот же день состоялась их свадьба. Саида Марьям Садика Сахиба рассказала доктору Нусрат Паша Сахибу: «Когда была свадьба твоей матери, обетованный реформатор болел, и для благословения на свадьбе присутствовал Мирза Башир Ахмад Сахиб. После свадьбы эта пара посетила обетованного реформатора, и когда они собирались уйти, Хазрат обетованный реформатор сказал Аматур Рафик Сахибе: «Скажи своему мужу, что я отдал ему свою дочь». Как я уже сказал, один из ее сыновей посвятил свою жизнь служению общине и работает врачом-стоматологом в Равве. Второй ее сын, Хизр Паша, живет в Дубае. Одна из ее дочерей, Фархана Паша, супруга Гулама Ахмада Фараха Сахиба, он тоже посвятил свою жизнь служению общине. Он работает в компьютерном офисе общины. Аматур Рафик Сахиба на протяжении долгого времени была главой женской организации Карачи. Потом у нее начали болеть суставы ног, но несмотря на это она всегда приходила в офис. Офис находился на верхнем этаже, и ей приходилось с трудом подниматься по лестнице, но несмотря на это, она выполняла свои обязанности. Она всегда заботилась о бедных людях, всегда оказывала им материальную помощь, но никому не говорила об этом. Она очень сильно любила Ахмадийский халифат. Она не могла слышать слов, произносимых против халифа общины. В 1974 году возникла смута против Ахмадията, и третий халиф обетованного Мессии, Мирза Насир Ахмад, был вызван в парламент. После этого к ней в гости пришло несколько человек, и один из них сказал: «Третьему халифу не надо было так выступать в парламенте». Она очень разгневалась, услышав эти слова, и, указав на него пальцем, сказала: «Больше я не хочу слышать от тебя ни одного слова». Такова была ее преданность Ахмадийскому халифату. У нее была особая связь с Богом. Доктор Нусрат Улла Паша пишет:
когда мой отец вышел на пенсию, мы жили на его пенсию. И нам жилось очень трудно. Однажды мама сказала отцу в моем присутствии: Всевышний Аллах дал мне благовестие, в Аллаху хайрур разикин, и Аллах наилучший из наделяющих. И после этого ее муж получил работу консультанта во Всемирном банке. И он зарабатывал хорошие деньги за консультации. Покойная не любила мирские вещи. Ее дочь Фархана Паша пишет: когда после ее смерти мы собирали ее вещи, то их оказалось так мало, что мы собрали их за 15 минут. У нее было еще одно хорошее качество. Вся семья ее мужа была не ахмадийской, и она поддерживала с ними всегда очень хорошие отношения и всегда заботилась о них. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, дал ей наставление: всегда поступай хорошо по отношению к семье своего мужа. И моя мать всегда следовала этому наставлению. Иногда семья отца противодействовала Ахмадияту, но, несмотря на это, она всегда поддерживала с ними хорошие отношения. Они все пришли на ее похороны, и некоторые из них признались: ее отношение к нам было очень хорошим, и она относилась к нам с сочувствием. Да возвысит Всевышний Аллах ее степенями в раю, и пусть ее потомки продолжают ее благие деяния. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر